О, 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 о. Здорово, здорово. Привет всем. Приветики, приветики. Не опоздали, вовремя прям пришли, молодцы. Сейчас. Баба Боуи. Так, сейчас напишу на ютубе. Привет, привет. Так, написал, закрепил. О, здравствуйте, здравствуйте. Нифига себе, вы прям все сидели, как будто ждали, когда начнется все. Привет, привет, Стасик. Привет, Севочка. Привет, Кальтик. Всем привет, привет. Да вы чё? С ума сошли, что ли? Привет, Макс. Здравствуйте, здравствуйте все, мои хорошие. Как ваш день проходит? Как ваши дела, как ваше настроение? Как вы в целом все, мои хорошие? Что делаете? Что делали? Что будете делать? Давайте сначала вы рассказывайте, потом я расскажу свою историю вчерашнюю, что со мной произошло. Подожду пока... О! Сообщения этого вылезли, прикиньте. Ютуба. Нифига себе. Ну ладно. Я все в ТГ рассказал. Ну, ты же про отпуск рассказал. Или же я начну. Ну, у меня там такая ситуация, знаете, типа клиенты задолбали. Ну, точнее, не клиенты задолбали, то так звучит, как будто я уже устала от этого всего. Так, меня в смысле сбили. Так, а Twitch-то работает, нет? А что только этот YouTube показывает? Теперь, блин, Twitch не пока... А, ну да, конечно. Twitch у нас отключился, зато включился этот YouTube. Угу, спасибо. Класс. Так, давай-ка мне включай. Так, все, работает. Пошло, поехало. Короче, расскажу так. Вкратце. Слишком в подробностях не буду это рассказывать, потому что это будет чересчур. В общем, вчерашний этот situation... Да, блядь, задолбали! Хватит писать в личные сообщения. Сбиваете меня. Короче,
Что вчера произошло-то? Вчера пришли на работу ко мне бабушка с дедушкой, вот, хотели открыть вклад. Ну, это, знаете, такая ситуация, такая, может показаться, наверное, типа пустяковая, но для меня она была каким-то таким шоковым моментом немножко, потому что я этого не ожидала. Обычно никто никогда, ну, не спрашивает там или как-то не удивляется, или как это сказать. Короче, как обычно, всегда же, когда в банк вы приходите, вы же что первым делом даете свой паспорт, правильно? Или вы просто приходите в банк и просто такие типа, я пришла в банк, ну ладно, все, посмотрю, что у вас тут есть, и уходите, короче. Ну нет же, вы же, когда в банк обращаетесь, вы же приходите с паспортом, все правильно, вы же даете этот паспорт людям, точнее, работникам, вот. У нас такая система, короче, в банке, чтобы узнать процент по вкладам, надо зайти в карточку клиента и посмотреть самые такие, ну, подходящие для клиента процентные ставки, короче. Вот. Но мы всегда по стандарту, мы, работники, всегда по стандарту говорим самый выгодный процент. У нас на 3 месяца, короче, 14,1 сейчас процентная ставка по вкладам. Вот. Пришли, короче, эти бабушка с дедушкой, и они такие, какие у вас есть, типа, там, вклады, короче, проценты. Ну, я так и так сказала ей по стандарту. Она такая говорит, а есть маленький процент акций, какие у вас есть? Я такая, хорошо, давайте сейчас посмотрю, типа, ну, можно там ваш паспорт, блин. И она дает паспорт своего мужа, наверное, да? Она дедушке, короче, дает паспорт. И такая говорит, да мы все равно будем на тебя открывать. И, короче, так кладет, короче, мне паспорт. Я начинаю вводить, заходить, короче, в программу. А он, оказывается, у нас уже был, этот дедушка. Он у нас есть в базе. Вот. Я зашла. Все там тырым-пырым. И он такой стоит, говорит, а что, без паспорта нельзя, что ли, узнать, сколько процентов? И у меня коллега, она рядом сидит и такая, блядь, вот так, слышно прям, как она сидит и матерится, короче. Я сижу, молчу, ладно, ничего не говорю. Как обычно, типа, всякую чушь начинают нести, я просто не обращаю на это внимания. Окей, короче. Хотела открыть вклад, но программа запрашивает скан паспорта. Обычно иногда вот так запрашивает, чтобы дальше, типа, пропустила программа, короче. Вот, я встаю, беру паспорт, отсканирую, и он такой начинает, типа, на каком основании вообще мои данные у вас в банке находятся, типа, и вообще, почему вы сейчас отсканировали мой паспорт, на каком основании вы это сделали, даже не спросили, давайте быстро свои данные, фамилия, имя, отчество, кто вы тут, короче, и давайте сюда управляющего, короче, вот это начали какую-то херню нести. Коллега, короче, ко мне подбежала и такая мышку у меня выдернула из рук. И такая говорит, ладно, все, типа, ничего не надо, ему тут отмену сделай, короче, вот так вот. А потом такая поднимается, такая и на них, типа, что вы тут устраиваете, короче. Я потом проанализировав вот эти ее слова, я подумала, типа, зачем она вмешалась, потому что она еще хуже, короче, конфликт их спровоцировала, можно сказать. Вот таким вопросом, типа, что вы здесь устроили? Потому что я вообще сидела, молчала, я ничего не говорила. Потом вот эта бабка начала, типа, что вы здесь сидите? Вы здесь вообще работаете или что? Типа, вот так вот. И я, короче, начала, у меня вообще уже меня трясет. Я сижу, ничего не хочу уже делать, потому что вот это какой-то начинается цирк. И я сижу, ну, и ей также, как она со мной разговаривает, я также с ней начинаю, типа, да, я здесь не работаю, вот так вот, короче, на нее смотрю. И она такая, ну тогда сядьте вот сюда вот. И я только хотела ей сказать, типа, что вы тут раскомандовались. И тут заходит, короче, наш руководитель, она уходила в магазин. Она заходит, и моя коллега такая говорит, вот, типа,
подойдите, короче, разберитесь вот с клиентами. А я до этого, короче, такая встала и такая говорю, все, короче, я ничего не хочу, все, типа, вы не хотите мне давать свой паспорт, типа, все, тогда ничего я сделать дальше не смогу, короче, вот так вот. Типа, вы не хотите со мной идти на контакт, ну и ладно, короче, ну и не надо. Идите с катертью дорога, короче. Но я им ничего такого не говорила, что, типа, идите отсюда, там еще что-то, короче. Я просто сказала, я больше с вами типа, не буду. Это я хотела просто их к другому специалисту отправить, а они все никак не хотели. Они такие, а что вы нас обслуживать не будете? Что вы нас обслуживать не будете? Короче, заладили. Блять, короче, потом руководитель подошла, и давай с ними там спокойно разговаривать, и этот мужик такой стоит и говорит, типа, вы понимаете, я такой тупой, я ничего не понимаю, и руководитель такая говорит ему, ну, не наговаривайте так на себя, а я такая сижу, слушаю, думаю, типа, ну, вот хотя бы вот в этом он прав, что он тупой, блин. Вот. Я вообще ничего дальше не стала говорить, я просто сижу, молчу, короче. И вот этот опять начинает шарманку, типа, почему паспортные данные мои отсканировали, вообще, почему я у вас в банке нахожусь, типа, на каком основании, типа, какое право вы имеете, и, короче, руководитель то же самое начинает говорить, то, что программа просто запрашивает, потому что без этого менеджеры не видят, говорит, что они не могут, типа, посмотреть дальше, короче. Ай, вот, и все, и, короче, она потом их увела к себе в кабинет, и они там дальше, короче, с ней начали обслуживание дальше проводить, и они уже там подуспокоились, в итоге они открыли вклад под 11%. Самый, блин, тупой не знаю, на год, наверное, они там открыли, ну, не знаю, это очень мало, на самом деле, 11% это очень мало. Я им предлагала вот как по стандарту, почему они захотели меньше, это, конечно, их право, но это очень тупо, на самом деле, вот. Что у них там накапает, я не знаю, я даже не знаю, какую они сумму там положили, и мне и без разницы, какую сумму, вот. И, короче, все. Потом руководитель, короче, с ними там разобралась, все это. Этот мужик потом в кассу пошел, типа, деньги положил, они там положили, вклад открыли, короче, и он еще такой кассиру, банка кассиру говорит, типа, удачи вам. Потом, когда они, короче, уходили, я же сижу, типа, там в зале, и вот эта бабка такая идет и такая, терпения вам и мужества, до свидания. Я такая, до свидания. Я еще им, блядь, хотела так сказать, типа, то, что, а вам доверие к банку, типа. Потом такая думала, идите нахер, короче, вообще. Лучше ничего не говорить, лишь бы вы побыстрее нахрен свалили отсюда. Вот это вот терпение и мужество, это, конечно, вообще, от вас-то, конечно, точно нужно терпение, вот, железное прям вообще. Ой, короче, я потом сидела и такая, ну, мне все смешно, я стараюсь, короче, от этого как-то абстрагироваться. Конечно, сегодня я была такая немножко утром нагруженная, но я стараюсь быстро от этого отойти, чтобы сильно не вдаваться в это, не углубляться, чтобы там потом не плакать, еще что-то. Вот это, если вот это начинать делать, то это все, это потом проблемы начинаются с психикой, поэтому как-то стараюсь сильно не. Я просто думаю, что это несчастные люди, которые просто лишь бы вынести мозг по любому поводу, не знаю. Блин, вы вот, когда приходите в банк, ну, зачем ты тогда, если ты не доверяешь банку, ну нахрена ты тогда приходишь, да, если ты не хочешь свой паспорт давать, если ты не хочешь, чтобы тебя вводили в базу данных, ну нахрена ты тогда приходишь в банк, сиди дома тогда, храни вот эти деньги у себя под матрасом тогда, и все. Зачем ты куда-то приходишь и еще думаешь, что ты не обязан давать свои какие-то данные. Да блин, всем насрать на ваши данные. Вот эти, которые данные кто-то якобы сливает, это все вранье просто. Это все просто какое-то вранье. Что там кто-то продает, еще что-то. Не знаю, может, Сбербанк, наверное, этим занимается. Ну, в других банках, где я работала, такого не было никогда. Вот.
всем похуй на ваши данные, вот. Поэтому только мошенникам вы нужны, а от банков нужны только ваши деньги, и все. Банку не нужны ваши паспортные данные, им это нахрен не сдалось, вот это сидеть еще какими-то этими махинациями заниматься. Ну, блин, мы что, если бы мы таким занимались, мы все давным-давно бы уже сидели за решеткой, вот честно. Ай, вот. Просто это бабушки, дедушки, это вообще я не знаю, вот из-за вот этих мошенников вот это вот начинается недоверие просто вот к обычным сотрудникам, к обычным менеджерам. А когда, блин, им звонят, они там миллионы свои вот только вот так отдают, блин. Они вот сидят на своих этих миллионах и такие, а кому бы сейчас вот эти миллионы отдать, блин? А когда приходят в банк, они сразу такие, типа, начинают цепляться за свой паспорт, блин, за свой телефон, что мы там такие, как будто бы, типа, сейчас у них там все украдем, блин. А когда им звонят, они там все отдают, конечно же. Ну и вот, все они там открыли, все сделали, короче, и потом мне руководитель такая говорит, они мне сказали, что ты вот им сказала, чтобы они отсюда уходили, типа, и ты не будешь их обслуживать. Я такая, чего? Типа, я вообще такое не говорила. Они могли бы там, наверное, сказать вообще еще что похуже, что я там на них налетела, начала с ними драться, конечно же. Естественно. Они так орали, вы бы слышали, как они на меня орали. Это просто капец. Я не выдержала, я на эту бабку, типа, такая, не повышайте на меня голос, типа, вот я просто не выдержала уже. Там еще другие потом клиенты зашли, какие-то 2 бабушки. Они вот этих 2 бабушек напугали, блин, своими вот этими криками. Моя коллега потом еще начала говорить про проценты. Она сидела буквально вот мое место, раз место и 2. Вот можно услышать, в принципе. Она громко говорила. Она говорила, вот какие сейчас проценты по вкладам. И это такая сидит бабка, типа, что вы там сказали? Вы бы могли еще дальше, типа, сесть, сказать вот так. Короче, вообще, я на всякий случай, я потом все эти проценты написала, блин, я через себя потом, через свою карточку зашла, все там посмотрела, записала, не дай бог, вот еще раз какая-нибудь такая придет, или придут, не знаю, бабка с деткой, блин, я буду тогда готова уже. Ой, капец. Вот. Хорошо, что вот вы сегодня прям сейчас вот все прям собрались, потому что я думала, никто не придет. Ну, точнее, кто-то придет один, да, а потом вы там начнете потихоньку подтягиваться. Я думала, ну ладно, там, наверное, к середине стрима я, наверное, это расскажу. Но хорошо, вот вы так много человек пришло, поэтому я могу рассказать сейчас. Вот. А Эллен здесь? Эллен опять спит, да, походу? Или что? Вот. А, еще такая ситуация была, раз уж вы здесь все собрались. Короче, когда я только устроилась, ну, там прошло несколько недель, и, короче, пришла бабушка. Она раньше приходила тоже, и ей помогла там моя коллега там со вкладами, короче, подсказала ей чего кого. И вот. Но на тот раз моя коллега была занята другим клиентом, и вот эта бабушка, она, короче, подошла ко мне, чтобы я закрыла ее, короче, вклады, перевела, типа, на счет другой там с процентами и открыла, типа, ну, все вместе соединила, типа, и открыла новый, короче, вклад. И все в совокупности, все в целом у нее получилось 4 миллиона. Вот. И вот на вот эти деньги надо было открыть вклад. Вот. И, короче, мы это делали все через телефон, потому что на телефоне там ставка больше, короче. Вот. Была 15% на 3 месяца. Я все сделала, все перевела, все это. А у нее, оказывается, еще, ну, другие счета. Там, короче, разные, типа, есть счета, которые в Орловской области, а есть счета, типа, которые у нас, типа, в Якутии, короче. У нас разные регионы и разные счета у нее были. Два счета было. Вот.
в Орловской области, ей это сын, короче, там открывал, вот. И оказывается, вот с этого счета я не посмотрела, типа, я потому что не знала, я только устроилась, вот. И я, оказывается, с этого счета открыла ей вклад, типа, потому что на него вот этот вклад потом капают проценты с этого счета, короче. Ну, в общем, ладно, это вы не поймете, вот. Я к чему это все говорю? Когда я начала ей открывать вот это все, ко мне, короче, потом подошла коллега, и я-то до этого знала, что прежде чем открывать вклад, надо вводить свой табельный номер, типа фиксировать, что это ты сделал, что типа вот ты так-то, так-то, короче, этот сотрудник такой-то, вот. И я знала, что там надо было типа наверх так нажать на кнопочку и ввести, короче, свой табельный номер. Вот, и я сижу такая, типа, с ней, ну, с клиенткой, там, все вот это мы делаем, и только я хочу нажать, типа, чтобы, ну, табельный номер свой внести, а потом открыть вклад, у меня, короче, телефон забирает моя коллега, и такая стоит вот так вот, она просто вот так взяла телефон и такая, сейчас подожди-ка, и, короче, вот так стоит, и нам не показывает ни мне, что она там делает, ни клиенту, никому не показывает, что она там делает. Но я вижу, что она набирает вот так наверх, типа, и набирает свой, короче, табельный номер. И она не говорит, что она там сделала. Она потом такая сказала, то, что она просто проверила, все ли там нормально, все это. И она такая, сейчас подожди-ка. И я вижу, как она там набирает свой табельный номер и просто нажимает, типа, открыть вклад. И такая, все нормально. И стоит, и жестко этот. Я стою, она что-то там, Ой, я стою, говорю, я сижу, а она стоит. И вот. И я такая, я сразу поняла, что она ввела свой табельный, и я такая думаю, ну, эта клиентка у нее же до этого типа была, они, наверное, там договаривались, я такая, ну, я только что устроилась, и я такая подумала, ну, ладно, типа, я такая, я тебя понимаю, типа, ладно, окей, ну, я такая, типа, а я думала, что она, когда она на меня посмотрела, я думала, она это имела в виду, что я вот свой табельный номер ввела, поэтому, типа, ну, не обижайся. Я думала, она это имела в виду. Она ничего не говорила, просто я это как-то так ощутила, поняла. Но она так покраснела, вы бы видели ее. Ей как будто бы стало стыдно, что она вот это вот все сделала, а потом дала типа телефон и такая, все, типа, вы открыли вклад. И я такая говорю, а я же свой табельный не ввела. И она такая, актрису, короче, включила и такая, блин, короче, какой у тебя табельный? И такая пошла, короче, записывать. И такая, блин, короче, Потом я такая расстроенная. Они там что-то болтали с клиенткой. Я расстроенная такая просто встала. Я даже с клиенткой не попрощалась. Короче, я просто встала в расстроенных чувствах и пошла как его? Ну, в служебное помещение наше, короче. Вот. И там руководитель наш сидела, и она такая, типа, Лена, что с тобой? Типа, все нормально? А я такая говорю, да вот мы сейчас вклад открыли, а я свой табельный не ввела. А походу коллега, ну, она ввела свой табельный. Типа, ну, мне так показалось. И руководитель такой говорит, нет, ты что, она такого не могла сделать, нет. И тут заходит как раз она и такая, типа, что у вас там случилось? Ты свой табельный ввела, что ли? И я такая говорю, нет, я вообще ничего не вводила. Я вообще, у нее там походу приложение старое, в котором нельзя ввести табельный номер. Короче, начала какую-то нести херню, придумала, точнее, якобы перепутала с другой клиенткой, у которой, типа, у той клиентки, у другой, что, типа, у нее старый телефон и старое приложение, на котором, типа, нельзя ввести табельный номер, вот. И она такая, говорит, на нее, типа, подумала, что вот так у нее же там вроде старое приложение, и там же нельзя ввести свой табельный номер. Я говорю, так вот я только хотела ввести, а ты у меня телефон забрала, типа Я только-только вот собралась
И потом я на нее жестко обиделась. Она, конечно же, не призналась. Она такая говорит: нет, нет, я не вводила, я ничего не вводила. Типа, я такая думала, ладно, короче. Потом руководитель такая говорит: ну ничего страшного, сейчас мы все сделаем, сейчас перенаправим вклад. Ну там, типа, чтобы на меня, короче, типа, этот вклад сделать. Пошли, короче, в кабинет руководителя, она там в компьютере начала искать клиентку, типа, вот этот вклад. И такая смотрит и не может найти, короче. А оказывается, вот до этого я же вам говорила, что, типа, у нее 2 счета, типа, один, короче, в Орловской области, а другой в нашем, короче, регионе, в Якутии, вот. А я открыла, короче, на Орловский, поэтому все вот эти, которые 4 миллиона там были, у нее ушли, короче, в Орловскую область, и Орловскому филиалу мы, короче, план сделали со вкладом, вот. И с одной стороны, это карма, можно сказать, да? Потому что вот это же свой табельный же ввела, по-любому она, блядь, это сделала. Она не признается, и она никогда не признается. Но я-то видела, что она ввела свой табельный номер, и вот это вот карма, потому что все как бы сошлось, можно сказать, да, хорошо в лучшую сторону. Конечно, это плохо, потому что это для нас плохо, типа, но это вот теперь будет для нее как бы уроком, вот. Поэтому все вот эти деньги, они ушли в другой филиал, вот. Никуда они никому не ушли из нас, только вот в тот филиал, короче. И все, и она такая говорит: блин, мне так стыдно, и она такая, типа, краснеет, чуть ли не плачет, короче. И я такая говорю: да ладно, чё ты, типа, ушли эти деньги, ладно, зато мы потом еще больше, значит, сделаем план по вкладам откроем. Ничего страшного, да, типа, забей, что такого-то. И руководитель также со мной, короче, начала, типа, да, типа, ничего страшного, типа, там сильно не переживай, короче, начали мы ее, блин, успокаивать там, я уже думала, она сейчас реветь начнет, блин, вот, потом и прикол, короче, вот недавно буквально она открывала снова вклад, там каким-то бабулечкам. Кстати, она открывала вот этот вклад, когда вот я с бабушкой и с дедушкой, с теми скандалила, короче, стояла. И к ней как раз-таки вот пришли бабушки, которым она открывала вклад, вот. А у них, короче, там вообще счетов нет в нашем филиале, типа в Якутии. У них там в какой-то там другой области, короче, там непонятно, я не помню уже в какой, вот. И чем она спалилась, почему я поняла, типа, то, что когда вот она вводила же свой табельный, она потом мне наврала, она в этот раз сделала то же самое. Она видела, что это другой филиал, но почему-то она не открыла, типа, текущий счет, типа, в нашем банке, короче, для них, в нашем филиале. Она видела, что это другой филиал, но она все равно открыла на этот текущий счет вклад, типа, вот. И ввела свой табельный номер. И потом вот, когда мы сидели в конце уже дня, когда мы отчет вот этот вот записывали, она такая говорит: так я же свой табельный ввела. А руководитель такая говорит то, что да какая разница, табельный вела, не вела, это все равно ушло в другой филиал. И я такая сижу, и у меня вот, короче, пазл сложился, щелчок в голове, и типа вот, когда вот она ввела тоже свой табельный, она вот так же, короче, типа подумала, когда вот, помните, типа, то, что это был другой филиал, она типа такая, типа там ла-ла-ла, короче, типа... Ого! Golden Play, спасибо. Макс Лоджик. Чего? Максу подарил. Golden Play подарил подписку Максу. Ой, нифига вас там собралось. А Эллен, как обычно, нету, да? Что-то я не вижу пока Эллен. Ой, бля. И, короче, вот, да, к чему я, короче, типа, я поняла, что вот она вот, почему ввела свой табельный, но она видела, что это другой филиал, потому что она тогда сделала то же самое, блин.
И она подумала, типа, если она вот так вот ввела, и типа ей это как будто зачтется. Поэтому она сделала сейчас то же самое, и она думала, что ей тоже сейчас зачтется. Ну, ни херашеньки! И вот. И поэтому у меня в пазл в голове сложился, что она вот тогда вот напиздела, типа, и вот так вот. И сейчас она, можно сказать, себя сдала с потрохами. Но я ничего не стала говорить, потому что это без толку, никак не докажешь. Это только там, не знаю, по камерам смотреть, но это уже вообще уже какой-то бред. Потому что, ну, как это нормально вообще вот так вот, типа, ты сидишь, типа, с клиентом, вы вот там вот все делаете вот так вот, да, и у тебя другой, менеджер берет телефон и вот так вот стоит и вот так, короче, делает. И не говорит, что он там делает. А потом такой телефон дают и такой, да, все нормально, вы открыли вклад. И уже нажала, типа, вот так, открыть вклад, короче. Я вообще в ахере. Ну почему ты не можешь признаться, да? Ну, блин, признайся, ну что такого? Я бы поняла, я бы сказала, ну окей, я новый сотрудник, что, ладно, насрать на меня, типа. Ай, короче, вот такая вот история. Хорошо, что я ее вам сразу не рассказала, потому что вот вчера это буквально вот произошло вот во второй раз, и я уже поняла, что вот она типа сделала это еще раз, и она думала, что ей зачтется. Но ни хрена, ни хрена. Вот, да, карма вернулась, да. Она думала, что этот... А ей-то тогда не сказали, что, типа, даже если ты в свой табельный вводишь, это не засчитается. Поэтому она, типа, вот так вот сделала, и она думала, ей засчитается. А нет. Вот так вот. Блин, Эллен, которая просила так долго хорроры, в итоге сегодня не пришла. И что мы сейчас просто будем болтать? Ай, господи, боже мой. Спасибо, Денис. Так. Блин, как хорошо, что вы все прям сегодня прям хорошо так собрались все, и я всем все рассказала, все. Чтобы не ждать там кого-то по одному. Вот. Такие дела. А так, в принципе, пока ничего такого не происходит. Ну вот эти только самые такие запоминающиеся жопогорительные моменты. Вот. А так, в целом, ничего такого. Все как обычно. Ну, может, если что-то я еще вспомню, если там что-то еще будет. Но я уже вроде вам до этого рассказывала там какие-то моменты, что типа рок-музыку слушают только бичи. Ну, рок-металл, короче, что слушают только бичи. Это я вам рассказывала вроде. Что язык прокалывает только проститутки, чтобы удовлетворять мужиков, типа Здравствуйте, я проститутка, которая удовлетворяю мужиков. Вот. Да. Такие вот дела. Так, что еще? Даже не знаю, что еще можно рассказать. Да, удовлетворяй. Зачем эти мужики? Ай. А если я уши проколол, то я ушами мужиков удовлетворяю. Ну, если так по логике посудить, то, наверное, да. И она же, когда это все рассказывала, это рассказывала руководитель, типа, то, что вот своей дочери она так объясняла, что, типа, ты чё, проститутка, что ли, язык прокалывать будешь? И я потом такая стою, такая, ну, спасибо. Но они же знают, что у меня, типа, язык проколот, я там показывала. И она такая, да я не про тебя, типа, потом я такая говорю, типа, ну... У меня ж там все нормально, все это реакция, типа там родителей. И она такая говорит,
Ну, ты же не моя дочка, поэтому я-то тебе что могу сказать? Ну, то, что у меня проколото, типа, что я могу тебе сказать? Ну да, конечно. Интересные вещи тут происходят. Да. А там, почему я это еще вспомнила, у этой, кстати, коллеги, который Крисик, вот, у нее раньше был тоже проколот язык, и я ей говорю, а что ты не носишь, типа, что не хочешь заново там проколоть? Она такая говорит, «А я просто это уже переросла. Типа намек такой, что я до сих пор этот, да, в каком-то детском возрасте, да, там не переросла, что я вот такая там, не знаю, какая-то ненормальная, наверное, да, по ее как будто бы этот мнению, сравнению. Ну, в общем, ладно, типа, я этот не, как его, не вывожу как-то это все на какой-то конфликт, я чисто так над этим смеюсь и просто это, не обращаю внимания. Ну, думают, пусть как хотят, короче, без разницы. И потом, когда насчет этой музыки-то, там одна другая уже коллега такая говорит, а ты что, такую музыку слушаешь? Ну, то, что металл, вот этот рок, я так говорю, ну да, она такая, ну да, по ушам понятно. Да, чуваки не выкупают индивидуальность. Да не то, что индивидуальность, это просто этот, как говорится, узкий кругозор. Даже если там человек сам, если он какой-то нормис, да, можно так сказать, все равно это, как его, это просто узкий кругозор у человека. Он просто в каком-то своем там мире живет. Вот. Если я там заикнусь про их, там, не знаю, внешность, музыку, это все. Про меня там можно все что угодно говорить, конечно же. Потому что я такая единственная. Если бы нас было бы там больше таких, то, наверное, бы никаких бы заиканий не было насчет этого, то, что музыку такую слушать, бичи, там еще что-то. Общество стереотипов. Ну да. Вот так вот. Такие вот дела, мои хорошие. Так, ну что, начинаем играть или что? Или дальше будем болтать? О, новая серия просмотров. Говори все что угодно. Твар. Твар. Блин, я думала, это придет. Я думала, Эллен придет. Baba Bowie. Что-то ее нету. Где Эллен? Позовите Эллен. Позовите Олега. Олег. Позовите Олега. Ну, давайте тогда пока начнем. Блять, а потом посмотрим. Ёбаный брод. Советую использовать стреаминги, не очень удобный. Налог меньше и снять деньги можешь в любой момент, в отличие от донейшена. Ну, не знаю, мне не прям так часто этот донатят, поэтому меня пока все устраивает. Если бы у меня там какие-то были бы проблемы, если бы мне часто донатили, и у меня были бы проблемы с тем, чтобы получить деньги, тогда бы, да, может быть, я рассмотрела какие-нибудь другие варианты. Ясно, стрим у меня лагает. Денис подсматривает. Он бдит. Ладно, короче, заходим в этот. Надо музыку выключить, потому что сейчас будет очень крутая музыка.
И снова здравствуйте, Денис, Пипис. Так, окей. Короче, вот так вот сделаем, давайте. Мгм. Потому что игра сразу не откроется, а я хочу, чтобы вы видели эту заставку. Toyota. Toyota, да. Вот это проблема, когда донатят постоянно. Ну, это же вообще жесткая проблема. Ой. Жалко или нету? А! Ой, извините. Ни хрена ты вовремя пришла. Ты пропустила историю. Я готов понести эту тяжесть на своих плечах, донатьте. Призыв Эллен дался. Ну. Ни хрена она прям она пришла прям вот вообще тютелька в тютельку. Ни хрена ты. Ни хрена ты. Так, а какую мы игру играли? Ну вот это мы точно играли. А мы вот это играли, я что-то не помню. Вроде играли, да? Ну вот это точно я помню. Это точно мы играли. Вот это не помню. Это нет. Это нет. Это нет. Привет, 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 моя хорошая. Блин, ты пропустила такую cool story. Я тут вообще жестко всем все рассказала. Ну, походу, мы вот это прошли. Это типа про этот было. Про какого-то шерифа там в деревне, короче, ведьма какая-то была. Да-да-да, все, я вспомнила. Эта история была про типа отца. Хотя это был не наш отец, оказывается, как оказалось. Это был какой-то вообще левый чел. Но он потом нашего настоящего отца убил. Ну, это понятно. Давайте, короче, вот это. Я же от радости заорала. Денис вернулся, Эллен. Еще подписку Максу подарил. Подписку. О, господи. А, это типа как пила, да? Вау. А что делать? Пока ничего. Hello, Michael. I want to play a game. Жалко или нет? Спасибо за клип, Кальтик. А, Е надо нажать. All your life you hid from your problems. Crawling around corners, lamenting and drinking. You abandoned your son and lost everything because of gambling and casinos. Today you will face your problems head on. In front of you is a device connected to a 12-gauge shotgun. In 40 seconds' time, the device will pull the trigger on the shotgun, severing your head from your shoulders. The key to your freedom has been placed inside your small intestine. You will need it to free your hands and feet. So, Michael, are you going to face this problem head on, or just mourn and wait for your death? Let the game begin. О! А, блин. Я уже думала, торопиться надо. Да давай быстрее, время идет. А зачем это? Разве это спасет нашу жизнь? Мне кажется, нет.
Gears 2. А что значит Gears? О. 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 Так. Invert vertical look. Enabled. Так. Это как в этом Sims 4 от первого лица. Ощущение. Шестеренки. А, ну да, логично. Оптимизации нет. 7-й стрим подряд. Молодцы. О. Я и папа. I love you, daddy. Сейчас что-то будет страшное по-любому. Музыка такая еще спокойная. Обычно же как было, типа там внезапно это похищали. Минимальные требования, да. А что делать надо? Я так и знала, поэтому я жестко щурилась, жмурилась. Страшно. Не то, что страшно, а просто вот это вот, блин, когда налетает. Страшно, страшно. Испугались? Обосрался. Я просто вспомнила фильм. Типа там так было. Там все время так. Hello, С Кримером. Josh. You don't know me, but I know you. Да, типа очевидно было. Throughout your life, you have been just an observer. It's time to become the protagonist. Today you will have the option to change the direction of your life. Learn to value each moment. Надо было говорить, что запасные трусики надо было брать. Punish those who brought hell to you. Today you have the chance for rebirth. Rebirth. But of course this won't be easy. You need sacrifices for things to really change. Prove to me that you deserve a new chance, and I promise I will give you a new life. In 60 seconds, the explosives in this room will explode. This is inevitable. Что за игра? Это коллекция трэш-хорроров. Тут получается в одной коллекции несколько игр. Вот. Мы на прошлом стриме играли в 3 игры, кажется, из этой коллекции. Вот сейчас продолжаем. У нас осталось вроде еще 4, наверное, игры. Я не знаю, мы сегодня все успеем или нет. Это типа как пародия на пилу, но называется типа Gears. Типа шестеренки. To escape your explosive end, all you have to do is pull the lever and leave the room.
But there's a catch. Your left hand is trapped and cannot be released. So what's it gonna be? Your life or your hand? Let the game begin. Да давай, конечно, еще. Ой, а что так лагает? Эл. Джей. А куда идти? Я не знаю. Ну, наверное, может, сюда надо. А, нет. Блин, да серьезно, мы, наверное, сейчас не успеем, да? А что он там говорил? Что надо делать? Сейчас мы взорвемся, наверное, да? Блин. Серьезно, и все заново. Прям заново-заново? Да. Капец. Ну вообще. Не, ну вот это не прикольно, конечно, то, что здесь тут надо. 300 раз. Блин, одна ошибка и все. Да тут и с бомбой, и без бомбы можно, ну да. Одна ошибка, и ты ошибся. Hello, Josh. Throughout the day, Ну, наверное, сюда надо, да? Блин, не сюда, а куда? Я не понимаю, куда надо. А, вон же стрелочки показывают. А чё вы мне не говорите? Давай быстрее, блин, рожай. Давай. Нет. Ай, блин. Вот не люблю вот это вот в играх. Обязательно надо вот это вот все посмотреть 300 раз. Блин, если так, если оно без чекпоинта, то это, конечно, не очень, потому что... Ну, типа, это... Постоянно вот это вот смотреть. Графика, конечно, вообще прекрасно.
А, игра зависла, блядь. И чё? И чё? А тут чё? Я сейчас опять взорвусь, что ли? Блин, если мы сейчас опять... А. Я уже хотела другую игру переключить. Такой. Как будто легче стало. Минус 20 points. Что за... Ё-моё. Congratulations, Josh. You survived. Now you will have the chance for redemption. The rules are simple. Survive, and you will be rewarded. You now have 100 points. If your points reach 0, the device attached to your leg will explode. Let's play, Josh. Choose your path. Follow your heart. Чё, блин? И что здесь надо? Хорошо, тут нет баланса, блин. А, тут типа можно было бы потратить минус 50 и пройти просто, наверное, да? Мимо. О, сохранение прошло. Ну, тут я не понимаю, тут вроде в равновесии не надо держать, но тут как будто мышка, если цепи немного толкают, как будто. Так. Now you will need to make an important decision. This man is involved in your son's death. Let's just say he was just doing his job. Henry Marvin, a lawyer. Thanks to him, the man who killed your son gained his freedom. He is famous for defending the worst criminals. He is responsible for several murderers on the loose. Kill him and only lose 10 points. Or let him live and lose 50 points. Is it worth risking your life for a man who refused to seek justice for the death of your son? Live or die. It's your decision. А давайте сначала так выберем.
Интересно, а если... Блин. А, аптечки нету? Ё-моё, это что это? Friend. А. А. Friendship and trust are two things that cannot be bought. This man, Anton Myers, your best friend since you were children. But we both know what he really is, a freeloader. He didn't even go to your son's funeral, and he is always trying to get with your wife. He is a disgusting, envious person, and you always knew this, Josh. But you were always too cowardly to do anything. Now you will see his true face. You will know who Anton really is. In 30 seconds, the explosives in this room will be triggered. There is only a small safe space in this room. This space will only be opened if one of you is dead. Only one can leave here. Will you continue to be a coward, Josh? Or will you fight for your life? Live or die. Make your choice. Блин, я хотела прочитать историю. Блядь. Тут пауза не ставится. Блин, а у меня 50 этих. Так, ладно, сейчас. Вот вам история, тоже про неадекватного посетителя. Я отпустил напарницу по семейным обстоятельствам. Позже приходит мужик и после покупки говорит, чтобы я отвел его в туалет. Я ему объясняю, что не могу этого сделать, тем более мы не должны туда кого-либо из посторонних пускать. Этот долбоёб и позер... Чего? И похер начал снимать меня. Я на него не смотрел, имени не назвал. Он начинает тыкать тем, что он инвалид какой-то там, какой-то степени, хотя по факту просто хромал и не предъявил никакого документа. Господи, что за ужас. И чё, он тебя на камеру снял, что ли? Хотя я ему объяснял, что я один на магазине и не могу его сопроводить в туалет, поскольку там товар, и за ним нужно было бы приглядывать. Еще вдобавок накапливается очередь из-за этого жердяя, по итогу он забрал покупки и ушел. Пиздец, блядь. Да, неадекватных людей везде хватает, поэтому я говорю, без разницы, где бы вы ни работали. Как будто еще вот сюда можно, но он прыгать не умеет. С людьми очень тяжело, да, с людьми очень тяжело. Если бы везде были бы адекватные люди, я не знаю, вселенная бы схлопнулась, наверное. А может, его просто сейчас? Friendship and trust are two things that cannot... In this, will you continue to be a cow, live or die? Make your choice.
чё, я не понимаю? Сюда нельзя никак. Понятно. Короче, мне его надо убить в любом случае. Friendship and trust are two things that cannot be bought. О. О. Стасик. Спасибо вам, мои хорошие, за подписку. Ну вы вообще. He didn't Короче, even сейчас go приготовимся. А, вот он что. Я не могу двигаться. Типа переждали, да? А, вот он что, Михалыч. Мне сразу Resident 4 вспоминается. Да, блядь! Вы чё? Звук еще такой стрёмный. Я думала, на меня сейчас монстр нападет. Бля, вы чё? Сева, Стасик, Денис, вы что, с ума сошли, что ли? Хайповоз прибывает. О, я к этому не готова. Что вы делаете, чумачечи? В алкашном магазе вообще жестко. Ой. Полечились. Игра сохранилась, кстати. Ой, блядь. Я думала, ну все, опять заново. Хотя игра сохранилась вроде. Смайлы прикольные, почему бы не взять? Да, факт. Факт. Ай, нога. What the fuck? The witch crying tears of blood started at the flame of the black candle.
The warrior looked at the witch, expecting the worst. In the middle of the forest, walking the black wolf, looking down, he was death itself. The nun prayed for hers, looking at the sky, she asked God to keep evil away from us. Я ничего не понял. Типа какая-то загадка, что ли? Типа тут цифры, да, должны быть? Так, что там было еще раз? Хорошо, тут не на время. О, Никита Wallpaper Engine играет. Блять. Пизда. Рот, вы чё ёбнулись? Бля, Стас, спасибо тебе большое. Хайповоз. Сейчас тут этот начнется. Шейх в чате. Передаю жетон проводника тебе. Так, кто у нас там получил? Никита, Илья, Максимка, Дениска, Кальтик, еще раз. Спасибо за подписку. Сразу Никита появился резко, дерзко. Всех призвали. Да, чтобы этот пользоваться стикерами. Ой, я тебе. Ну да, стикеры. А я тут и был. А, да? А что-то ты просто не писал, поэтому я думала этот. Стрим лагает. Все, помянем. Если так на то пошло, я тогда буду придумывать еще какие-нибудь стикеры, смайлики, чтобы у вас была мотивация пользоваться. Подсматриваешь? Чтобы у вас была мотивация оформлять подписку. Подписку. И еще на шоколадку, если скинете, то вообще будет прям этот сегодняшний день будет вообще заебись. Дырочку. Так, ведьма плачет кровавыми слезами. Started at the flame on the black candle. Воин смотрит на ведьму. Expecting the worst. Посередине лес идет черный волк, смотрит вниз, он умирает или что? На шоколадку ни слова больше. Ты прям American Woman. На шоколадку моя хорошая. Спасибо, Севочка. Спасибо, моя хорошая. Нифига себе здесь этот озвучка какая. Блин, спасибо, спасибо, ребята. Вот, если бы вот не стримы, если бы не вот это вот... если бы я не продолжала вот это проводить, снимать видео, да, там еще, если бы мы не познакомились с вами, я не знаю бы, что бы со мной... Блять, 100%. Охренеть.
Я не знаю, что бы со мной стало, потому что вы для меня как отдушина. Я вот вам все высказалась, и мне стало легче. Вы мне подписку оформляете, вы мне донатите. Это вообще, знаете, это такая поддержка для меня. У меня такое чувство, как будто вот вы здесь рядом и поддерживаете меня. Потому что, ну, у меня вот реально, у меня никого нет. У меня только мама вот здесь, которой я тоже высказываюсь, которая меня тоже выслушивает, спасибо ей за это. И все. И все, и больше я никому не могу высказаться. Я только могу вам высказаться. И вам за это большое спасибо, что вы меня выслушиваете. Что вы терпите мое нытье, там, вот, когда вот последний раз вот в Телеграме там произошел там какой-то небольшой казус, когда вот Макс тоже зашел и не понял, что произошло, а я потом такая, типа, да забейте, типа, там все начала удалять. Потом Эллен тоже там прочитала всю эту мою чушь, фигню, там тоже что-то поддержала меня как-то немножко. Вот. Ну, спасибо вам за то, что вы меня вот такой вот терпите, что я вот иногда, бывает, типа, срываюсь, там, шутки какие-то не понимаю, хотя эти шутки, они вполне себе адекватные, нормальные, ничего такого в них нету, просто у меня какая-то была неадекватная реакция на эти шутки. В общем, блин, мне очень стыдно за это, я не знаю, короче, Поэтому то, что сейчас происходит, это вообще, это для меня так, спасибо вам большое. Я не знаю, что еще сказать. Я бы вам, не знаю, я бы вам руки целовала, вот, честное слово. Ай, мои хорошие. Жопка быстрая. Быстрая только попа Дарьи. Самая быстрая попа на Диком Западе. Как дальние родственники, которые деньги пихают. Ай, целуйте, я готова. Несите свои ручки. Несите, мои хорошие. Люблю вас, мои хорошие, люблю. А теперь, чтобы еще больше меня порадовать, разгадайте, пожалуйста, вот эту загадку вместе со мной. Те, кто переведет самый первый, тут будет супер-пупер молодец, и я не знаю, я буду кланяться в ноги этому человеку. Не только руки целовать. Вспомогательные донаты. Да. Она, получается, куда-то типа... Вот я поняла, что волк смотрит вниз. Этот типа смотрит на ведьму. А ведьма куда смотрит? Что-то я не поняла. Crying Tears of Blood, старый. Поддержка для стримера, которая наша любовь. Бля. Это ты, Стас, да? Потому что там почему-то аноним. Если это ты, то большое тебе спасибо. А что ты анонима выбрал? Анонимус. Спасибо тебе большое. Блин. Ну вы чё делаете, мои хорошие? Завтра реально себе куплю шоколадку. О, я надеюсь, завтра вообще прям обожрусь этим шоколадом нафиг. Да, все перебдил. А я же не авторизован повторно. Жалко. А я не зарабатываю столько, чтобы перебить. Спасибо, Денисика. К тому же сразу же распознала. Ну, потому что сразу стало понятно, кто это. Ходила покушать, взять. Да, там можно просто имя написать, да, вот Сева правильно говорит. Потому что там, типа, можно выбрать бегунок аноним, или убрать этот бегунок аноним и написать свое имя. Ведьма на свечку, рыцарь на ведьму, волк вниз, монашка вверх. Все, спасибо. Все, Юзлиусу буду кланяться в ноги. Если это правильно, конечно. Хайповоз, доехали.
Вот это поддержка. Хайповоз остановился. Уровень 3,5%. Угу. Надо повернуть ведьму так, чтобы слезки стекались в пламя свечи. Там есть свеча? Ой, там какие-то новые стикеры появились. Смотрите. Что за стикеры? У меня какие-то стикеры сейчас высвечиваются. Отлично, смайлики уже отправлены. Чего? Не надо, я плохо в английском. Ну ладно. Не надо, так не надо. Твой любимый стикер? Да. Так, свечка. Ну вот, да, типа. Вот сюда. Вот так, да? Получается, у нее же капают эти... Слезы капают. Правильно же? Там же слезы должны капать на свечу. На свечку. На свечу. На свечку. Рыцарь на ведьму. Это я поняла. Волк вниз. Это тоже поняла. Монашка вверх. Да. И какие тут цифры? Чё тут? 9, 8, 4, 2. Ну-ка, давайте попробуем. 9, 8, 4, 2. Неправильно. Это тебе за хайповоз Twitch стикеры открыл. Слезы на черную свечку должны. Короче, стрелочку на черную свечу. Ой. Так, вот это на ведьму, это вниз, это наверх, да? Так, а это на свечку, это типа туда, да? Вот сюда. 4, 8, 4, 2. Ну-ка, давайте попробуем. Ой! 4, 8, 4, 2. И что? Все, я могу открыть. Отойду, окей. Только не надо вот это выпрыгивать, блин. Не люблю вот это, когда выпрыгивают. Я так давно хорроры не играла, оказывается. А где красная карта? Блин. Господи. Да, спасибо, Кальтик. Нашел красную карту. Мне вот не страшно, мне просто не нравится, когда прыгают вот этими скримерами. О, Господи, так резко. Ничего не произошло. Странно. Ох уж этот банк вот ввел, неправильно пристрелили, а если правильно, карту выдают. Да. А что вы хотели? Вот так вот там.
там опять? Я готова убить. Какой-то фонарик. I'm giving you the key to life, a chance for revenge. The man before you is Tomek Hendrik. He was the judge in your son's murder case. A bitter man who never fulfilled his true role. He accepted bribes and acquitted several criminals convicted of rape. Now you have the power to judge him, but I know that in reality, you want to see him die. In 30 seconds, that saw will rip him in half. If you want, you can save him. Just enter a 4-digit password on the panel in front of you. А можете, пожалуйста, зайти кто-нибудь на YouTube быстренько чекнуть, что там? Мне кажется, у меня заработал Or YouTube. you can wait and enjoy justice being served. Let the game begin. Семь. Семь, 4. 7, 4, 5. 7, 4, 5, 8. Я не успела. Я типа могла спасти. Чекаю YouTube. О, работает, смотри-ка. Спасибо, Сев. Блин, заработала. Ни хрена себе. Не, нет лагает. Да, там Сева уже посмотрела. Спасибо, Сева. Блин, опять. Не топи. А там есть кто-нибудь, Сева? Я просто не могу сейчас посмотреть. Типа кто-нибудь писал еще? Я даже не следила, что там на Ютубе. О, спасибо за лайк. Потом, как время будет, ребята, тоже, пожалуйста, на YouTube зайдите и поставьте лайк на видео. Я потому что параллельно еще и на YouTube стримлю сейчас. Ну там задержка очень жесткая, конечно. Что это? Ой, если я что-то неправильно нажму, меня этого ножиком зафигачит. Do not enter. Почему? Понятно. Последнее сообщение Тони Чан. Ну, блин, я там, если что, я там написала что я не вижу. Ох, я надеюсь, на меня никто не обидится, никто не отпишется. Сейчас, ладно, я зайду. Ой. О. Ту-ту. Так, что там, что там? Ага, все, поняла. Вижу. Все. Ну, типа ты пишешь первое.
Не, не первое, как это называется? Часто пишешь. Те, кто часто пишут там вот на Ютубе, они этот корону получают за первое место. Так, тут, наверное, закроем. Что интересного? Ну, не знаю. Возможно. Так, сейчас, минуточку. Чуть-чуть подождите. Так, вроде все посмотрела, все этот. Так, поехали дальше. Так, все. Что у нас тут? Давай. Hell. I'm proud of you. You're proving that you deserve a second chance. But we still need to make some adjustments, fit the missing pieces, and remove the remaining. The 3 people in the room were part of the jury and were present at the trial of your son's murder. The game will start as soon as you pull the lever. You can save them, but you will suffer a lot of pain. When the light turns red, you will have 10 seconds to decide before a shotgun removes the person's head. If you decide to save someone, just press the button. A knife will pass through your hand and the shotgun will be pointed upwards. If you save at least 2 people, your path to heaven will be guaranteed. Or you can let 3 die and walk the path to hell. Life or death, you decide. Як убить? Так, ну чё, куда? Понятно. Понятно. Аж голос этот. Давайте тогда это убью этого челика. Надо было, наверное, всех убить. О, кальтик АФК. А чат не отображается. Вот теперь работает, блин, все. Зачем я тогда там сообщение писала? Ну ладно. Ну ладно, пусть будет. Я только одного спасла, получается. Все в твоих руках. На-на-на-на-на-на. Все в твоих руках. Ничего. Туда нельзя. А, я могла попасть в рай? Интересно. Ё-моё. А там была хилка? А, подожди. Что нам... Подожди-ка. О. Пошла такая без свечки.
Что за стена, блин? Удача. Я сосредоточен. Внимательно. Так. Я надеюсь, сейчас здесь не упадем. Потом выяснится, что ХПГЛ не шутил. О чем? Чё вы там? Чё вы там сплетничаете? Мне кажется, наверное, ад. Типа тут есть какой-то подвох. Типа если бы я, наверное, пошла в рай, там, наверное, что-то было бы плохое, возможно. А может быть, было бы то же самое, но просто не было бы таких препятствий. Фиг знает. What is life, Josh? What is the point of living? We're always running after something to be happy, when having a life is already a reason to be happy. Now you will need to be fast to survive, just like you live your life, always running. Чё вы там? Я хочу почитать. Клад искать. Мне нужно дойти. А, Элина отошла. Темки поискать, что ли. А, вот вы про чё. На ютубе пипец задержка. Да, там всегда так было. Ну все. Стасик станет темщиком, понятно. Был пацан, нет пацана. In 60 seconds, a laser will reach you. It is harmless to almost everything except human skin. You just need to enter the correct combination to open the door. But what is the correct number? Come on, Josh. Run. Мне кажется, тут какой-то подвох. Типа нет какого-то верного, наверное, ответа, да?
помянем. Так, ладно. Так, мы использовали вот это, вот это. А может быть, здесь где-то есть верный? Но у меня нет того фонарика. Может, где-то был код, наверное. Ну, вообще, по сути, если... А, я думала, на мне написан. Я уже это вводила вроде, да? Так, что я... Ну, здесь, походу, я все ввела. Так, вот здесь... Вот это я вводила, это вводила. 2874. Сейчас попробуем, короче. What it... Шесть девять, шесть девять. Ага. Ой, я пропустила скример. А что, он там дальше идет, что ли? Я думала, он там дальше, блин. Что-то как будто это куклу задевать не надо. Или что? Блять. Ну хоть не заново. Блять, это закончится когда-нибудь, нет? You're really outdoing yourself, Josh. You proved to me that you deserve a second chance.
as I promised. You will be free. Your reward is just ahead. You become the protagonist of your own life. A man who fought to survive and punish those who harmed him. Go ahead, Josh. Free yourself. Да, Сикока, можно, отпустите меня уже. Ощущение, будто ходишь по узкой балке над пропастью. Ну, так и есть же. Congratulations, Josh. You survived my game, and your reward is here. Корона вообще досталась боту Donation. The man in front of you is Wilson Parker, a 49-year-old man. You must know him well. He ran over and killed your son while he was drunk and drugged. He bribed the judge and jury. He laughed at you in court. He never cared for what he did. Now you will be the judge, and we know very well that he is guilty and needs to pay. Мне кажется, это метафора чего-то This is большего. your last game, Josh. Your choice to break free and start a new life. Ты слишком глубоко на это смотришь. Pull the lever and get justice, or just stand there and rot in this room. Revenge and justice, it's the same thing. У меня тут, блин, зуб Live or мудрости die, сверху Josh. болит, достал уже. Choice is Он у меня yours. растет, походу. А он у меня еще растет вот так вот. Не вот так, блин, а вот так. И вот с этой стороны у меня тоже вот так. Но там еще не вылез, а вот здесь вылезает. Неуверенности, страхи, сделать что-то не то, шагнуть не туда, бояться чего-то нового во тьме. Не, я здесь в своем Зажопинске не доверяю стоматологам, если только в Якутск ехать и удалять зуб мудрости сверху, который. Revenge. Gears, you survived my game. Перепроходить я не собираюсь. И не просите. Сразу хавать захотелось. Ага, есть такое. Колбаски навернуть. Что-то там какая-то разборка на ютубе. Вот вообще дикий какой-то. Он вас подвигает. Как это слово называется? Не заставляет, а мотивирует вас. Он нас байтит, да, он вас байтит. Ура! Какой кошмар. Не, если честно,
мне вообще не нравится. Не этот. Мне, наверное, только вот этот Dead понравился. Мне даже вот этот Fart Killer вообще не понравился. Вот это тоже херня какая-то, блин, там... Этот графика, блин, текстуры эти, они такие какие-то, как с фазмофобией модельки. Там реально на ютубе вообще качества нет, и там очень огромная большая задержка. Значит, надо переиграть вторую часть. Ну да, вот эти старые, которые самые первые, вот они вообще прям хорошие такие. Но насчет переигрывать не знаю. Ладно, дальше смотрим. Halloween Revenge. (31 октября 1973. Halloween Night. О, Дашенька. Дашу, шашу, шашу. Даша, привет. Дашенька, Дашенька, да. Стикеры, стикеры, стикеры. Приветики, приветики, моя хорошая, приветики. А вот и Даша пришла. Ой, чё это? Что-то на ютубе там своя жизнь какая-то происходит. Впервые между работой зашла. Нифига себе. А можно было бы еще между сись. Сражение за корону шло напряженно. А, там у них, да, точно, у них же там сражение с ботом за корону. I think we're gone too far. Now it's too late to turn back, Frank. Go and get it over this. Go soon, man, or do you want to go to prison? Можно было бы между вареников. Оу, oh my. Shit, what are we doing, man? We'll soon set this idiot on fire. Where is this together? Hurry up. И типа он вернется мстить нам, что ли? Да давай уже. А Эллен, гей. Мое дело предложить, ваше дело согласиться или нет. Не знаю, была ли ты, Даша, в начале? Я просто не видела, кто там писал. Я просто рассказывала историю свою вот про работу. Там такой капец. Высказалась обо всем на свете. Are you still sleeping, son? I'm awake, Dad. Are you sure you're going to work there? I have no choice. It was the best job I ever got. You know what happened in this place? It's a little scary, especially at night. That was a long time ago, Dad. Don't worry, I'll be fine. Good morning, sucker. Fuck you, man. I'm going to sleep today. I start my new job. Haha, good luck, bro, and happy Halloween. Thanks, bro. Fuck Halloween. Good morning. Good morning. Did you sleep well?
Yes, I wanted to say something to you, but I'm scared. I don't want to lose your friendship. You know you can't tell me anything, right? I like you. I mean, I really do. I like you too. We've been friends since we were little. I like you in another way. I fell in love with you. Так, не прозвучало никакого нет, ни одного нет, никаких возражений и класс. Нет, меня не было. Типичное общение двух друзей. От того, что происходит на Ютубе, мне страшно. Не пугайся. Все хорошо. Мне Ютуб пишет, не сдавайтесь, вы почти на первом месте. Вот это тролль. Аж это Олег вырвался. О, привет, привет, Флимбли. Здравствуйте, здравствуйте. Welcome, как говорится. Ой, блин. Ой, ну что такое? Я не вижу, что там на Ютубе пишут. А, ничего не пишут, ну ладно. Ну и не надо. Так, ладно. Чё, мы опять какой-то работник? А, нет. А, нет, мы работник. Там же что-то говорилось про работу, типа. Good evening, my name is Freddy. I'm good. А, это мы говорим. Good evening, my name is Freddy. I'm going to work here on the night shift. Одежду надо покупать. Gloria Jeans. Это какой-то сборник мини-игр, хоррора. Типа того, это коллекция. Есть, короче, эти разработчики 616 Games. Они выпустили несколько уже частей. Это, получается, 5-я часть трэш-хоррор коллекции. Они сами это все создают, всякое что-то придумывают. Первые 2 части, даже 3, наверное, можно сказать, первые 3 части были очень прикольными, смешными, особенно Пуп-киллер. Вот, это 5-я часть, и, если честно, она мне не так сильно прям нравится. Ну, прикольно, поржать можно, но уже не так сильно цепляет. В коллекциях там, не знаю, поскольку по 6, по 7, наверное, игр. Мы вот прошли 3, сейчас вот еще, наверное, 4 где-то нам осталось, да, или сколько, я не знаю. А вот. Такие дела. Вот там опять этот Donation Alerts. Donation Alerts Off. Ну, у них 30 обзоров в Стиме. Понятно, почему раньше не встречал. Ну, на первую часть она-то такая более, как сказать, популярная, наверное, не знаю. Я о ней узнала через другого стримера, вот. И как-то решила сама поиграть. Первая часть, она какая-то такая более расфорщенная была. Вот. Я прям помню, когда я запустила первую часть и запустила первую игру, как мне было страшно. Это капец просто. Я просто обосрантус. Жестко обосрантус. Сейчас уже не так прям уж обосрантус, но иногда некоторые моменты держат в напряжении. Ну вот эти, блин, скримеры, это вообще, это бесит. Good evening, so you're the newbie. Yes, could you help me? I mean, what should I do? I'm late for an appointment. Just tend to the customers. Okay, no problem. Anything else? The boss left you a to-do list. And one more thing, we lost the bathroom key. Okay, no bathrooms for customers. Understood? Until later.
be careful with the Midnight Maniac. He usually attacks on Halloween night. Midnight Maniac. Yes, legend says he worked here at night to pay for his college education. Education. He was strange, quiet, and didn't really like to talk. One day, when he was coming home, извините, some guys picked on him. They were the bully type, just jerks looking for fun. На Твиче можно приватные трансляции делать? Не знаю. Насчет этого не знаю. Чё там? Кусок картошки упал на пол, я не могу найти его. В старости не вижу игре минус. В сратости не вижу игре минус. В старости. Калории убегают. Я уже все исползала. Пришла бороться за корону силы. Она как испарилась. Я зла на ваш YouTube. Еще и кардио домовой утащил. Он спрятался, но найдет тебя позже во второй части. Месть картофеля 2. На Твиче можно... Так, это я уже прочитала. Хочешь приват? Я зарегался в портале разработчиков. Можно попробовать простенькую игру с участием чатерсов запилить. Ну, это приватный стрим, если устраивать, то это, наверное, бусти только. Я не знаю. Ну, на Твиче, наверное, такого нельзя делать. Ну, точнее, нет такой функции. Не то, что нельзя. Кальтик стриптиз танцевать будет. Хочу, чтобы потестить приложение за большой донат. О, Господи. Блин, что на Ютубе, что сейчас на Твиче тоже этот... Блин, ребята, я вас всех так люблю, вы такие смешные. Вам не понравится? На Ютубе своя жизнь, короче, я читать даже не буду. Это уже нам решать. Так. So they threw alcohol in the boy's face and set him on fire. He was rescued alive, but his face was completely disfigured. After a few months in the hospital, he disappeared, and every Halloween night he come back with a pumpkin on his head to hide his face and kills everyone who gets in his way. Dude, you want be able to scare me with a Halloween story? And one more thing, the toilet isn't flushing. If you find the key, don't let anyone shit in there. Что, типа пуп-киллер, что ли, опять? Okay, bro, leave it to me. О, блядь, меня вот это вот напугало. Ё-моё. А это нормально? Ну, типа Хэллоуин, да, я понимаю, но как-то странно. Блядь, опять вырубят свет, да, как обычно. Чего вы там осуждаете? Ой. Так, а что делать-то? Нога, рука. О, Господи. Cigarettes. А это что такое?
Компудахтер. I better start doing my tasks. Ага. Hi, Freddy. Here are the tasks you need to do. Throw the trash bags in the trash bin outside. Clean the graffiti on the outside walls. Clean the bathroom if you find the key. If an order arrives, receive it and leave it in the pantry. Эх, Даша, Даша, ты что, превращаешься в кое-кого стримера? Ты поняла, о каком стримере я тебе говорю? Не будем называть имена, показывать пальцем. Так. Господи. Господи! Не люблю вот это вот длинное этот. Зачем они такое длинное все сделали? Специально, да? Вот это специально по-любому. Почему нельзя сразу все взять? Сейчас будет скример опять. Я вот это не люблю. Потому что я по-любому это испугаюсь. Это очень очевидно. Я вот это не люблю, вот это вообще. Ой, господи. Можно я с закрытыми глазами буду? Ну, не закрытыми, а вот так полуоткрытыми. Но я, в принципе, все вижу, только этот одним глазом. Потому что я не хочу, чтобы на меня скример налетел. Я бы от звука закрытый. Да блин, не люблю вот это вот. Как я вообще вот это вот... Я так отвыкла от хорроров. Как я еще Chili's Art, вот этот, который... Тоже эти японские хорроры. Окей, already... Ага. Как я, блин, еще умудрялась это, в одиночку это все играть, записывать еще. Одним полуоткрытым, полузакрытым глазом в хороших хоррорах вообще не бывает скримеров. Да вот именно, да. Ну это... Нет, это хороший хоррор, просто он всратый. Он такой и должен быть, по идее. Потому что это... Так и надо, короче. Поэтому называется трэш-хоррор. Потому что всю эту суть объясняет. Так, что там надо? Помыть граффити. Так. Что там, кто-то пришел? Что там? This is kind of weird. We've been friends since we were kids. I'm sorry, I don't want to ruin our friendship. Чё там? Мне показалось, как будто кто-то ходил. Ну, тут так специально. Ну да, да. А ты часть про баню проходила их? Да, да, да. Я же еще записывала в этот на YouTube.
Я еще так, я сейчас вот вспомнила и удивляюсь, как я это играла. Она ж пиздец страшная тоже. Наконец пришел с работы, и теперь можно дома отдохнуть, играя в симулятор уборщика. Я же, кстати, когда работала, ну, я сейчас работаю, имеется в виду то, что я после работы, короче, приходила, после магазина, короче, приходила и играла в газ, короче, симулятор заправки. Есть же этот газ-стейшн симулятор, короче. И там тоже надо было возле кассы стоять и пробивать, короче, продукты. После работы приходила и играла, блин, в симулятор работы. Так. Что она там писала? You're like a brother to me, Freddy, and you know I'm dating. Yes, I know. I'm going back to work. See you later. Later. Так, что, можно это взять? Так у нас следующее задание, это же граффити помыть, нет? О, господи! Я испугалась, блядь, телефон вот этот всплыл. Так. Ну, по-любому тут будут скримеры, вот я отвечаю. По-любому это будет. По-любому я буду орать, как сумасшедшая. Вот этот вот чел там, вот это вообще, конечно, трэш. Cigarettes. Блять! Капец, я обосралась. Good evening. I love your costume. Thank you, and let's go to a Halloween party. That's cool. I'd love to go to a party, but I need work. It won't be cool if you went. We could have so much fun. Unfortunately, I can't. It's my first day for working here. We need to go. We can be late. Be careful here alone at night. What do you mean by that? You know the legend of the Midnight Maniac. It says he were here before the incident. I heard about the League of Legends, but I'm not afraid. I mean, it's just a legend, right? No, he really existed. The story is true. My mother studied at the same school. What else do you know about him? They never found who did this to him. There were some students, but the police didn't do anything at the time. Now we really need to go. Happy Okay, happy Halloween. Покупатель зашел, наверное, пугался. Да. Бля, пиздец, это резко они так еще плавно пришли. I will continue my tasks. А, ну вот, все, пошли дальше выполнять задание. Бля, мне все время кажется, что что-то происходит. Все, господи. Все, а там? Хорошо, хорошо, шарьтесь дальше. О, тут можно на крышу залезть, нифига. Блин, походу мы будем бегать
жестко бегать. Baba Booey. Баба Буи. Игра работает чисто на паранойи, в игре ничего не происходит, сама себя пугаешь. Ну да, так и есть. Я просто уже представляю, блин, всякую хрень, поэтому меня вот это вот напугало уже в самом начале. Тут всякие еще эти, вон, чучелы стоят. Чисто, да, вот ты прав, на паранойя. Недавно смотрела этот прохождение, там в шортсах попалось, короче, типа это что-то, как она там, короче, про шаурмичную, типа этот стимулятор этой шаурмичной, магазина шаурмичный. Ну тоже вообще этот и смешно, и страшно. Там чел так жестко пугался. А я еще такая подумала, может тоже поиграть. А сейчас такая думаю, если вот это меня говно пугает, там вообще там ужас. Clean guy down the wall, shoot into... Чего? Солариес. Что такое солариес? Так, надо дверь закрыть. А что такое солариес? Солариес. Здесь что-то надо сделать? Нет. Так, я лучше вот так вот встану и буду сообщение так смотреть. Ой, чё? Блин. Tonight is revenge night. Who are you? I think I'm sending a message to the wrong person. People are bad. The devil lives in all of us. What are you talking about? I do not know you. Страшно. Слишком легко тебя напугать. Ну, конечно. Салария, зарплата. Ой, блядь! Да шо так резко-то? Я пока в МСК... Ой! Ну чё смотришь? А чё там было? А чё ты? Ты хотел в туалет пойти или чё? Чё так смотришь? Я пока в МСК жил, регулярно ночью за шаурмой ходил, там здание еще магазы уже закрытые, естественно, и одинокий таджик. Шаурмас маэстро. Я, может быть, если найду эту игру, я вам покажу обязательно. Просто она это... Мне показалось, как будто бы она была в Роблоксе. Ну, я потом найду и посмотрю, скажу вам, короче. А так, эту игру, кстати, создал мой соотечественник, то есть этот Якутии чел, короче, создал эту игру. А в нее играл американец, вот. И я вот эту игру увидела у него в шортсах. Я такая потом, когда я увидела ник, короче, вот этого чела, там, короче, типа его ник и этот нижнее подчеркивание и ЕКТ. ЕКТ обычно это всегда типа, ну, сокращенно типа Якутск, короче. И я такая, нифига себе, короче, может это совпадение, короче, скопировала, прогуглила, это реально чел с Якутска. И я такая, нифига себе. А этот чел там, он какой-то девелопер, типа разработчик, он эти всякие делает. Что-то там что-то в Роблоксе у него там что-то какие-то были эти игры, еще где-то, короче, этот такой довольно это опытный чел, короче, в этом плане создания игр.
Good evening, sir. Do you want anything else? Oh, yes, I need to use the bathroom. Could you give me kiss? I'm sorry, sir. We lost the bathroom key. Damn, I'm about to shit my pants. I'm really sorry. Игра залагала. Только, пожалуйста, не какай на улице. Я тебя прошу. Ой. Надо от покупателей в туалете прятаться. Теперь мечтаю увидеть тебя в Роблоксе. Ой, зачем? Зачем? Не надо. You gonna shit your pants, dude. Парарарара. Парарара. Парарарари-рирара. По-любому вот вырубят свет, и я буду с этим фонариком ходить. Бита? Нету. Ничего такого нету. Ой, господи. Здравствуйте. Good evening, sir. Do you want anything else? That just it. I never seen you around here. I added this job today. It's actually my first job. Got it. Be careful, young man. You know the story of the Midnight Maniac, right? Yes, I know the story. More honestly, I think it's just a Halloween legend. A legend? No. He seeks revenge for what was done to him. Everyone here in town knew him. He was a good guy. I need to get back to work, but thanks for the warning. Warning. Муляж руки есть. Кусачки для проводов. Зачем тебе? Что ты там задумал? Что там, война закончилась на этом, на ютубе-то? Ой, блин. Так, чё? Мне надо продолжать делать свои эти. Clean, if you find... Так, if an А там же, помните, когда тут чел проходил мимо, там дверь открылась? Это какой-то баг был, да, походу? If an order arrives, receive it and leave in the pantry. Это что это? Не понимаю. Может быть, попробовать найти... Так, я вот так вот встану, пожалуй. А, это отец написал. Son, I'm coming to your work. Your mother asked me to buy some things. Okay, Dad, I'll wait for you.
Я просто боюсь, что сейчас этот будет в лицо, блин, скример. Я не хочу скримеров. Спасибо. Ну, вроде ничего не происходит. Он сказал, типа, найти ключ от этого туалета, и открылась, короче, вот эта дверь. Может, мне надо наружу выйти? Может, на крышу? Нет? What the fuck? It was just a mouse. Но это было не так страшно. Я вижу ключ. Wait. Hello? Is anyone there? Почему-то дверь это... О, Господи. Who's there? If you're trying to scare me, you want... Что-то там. Hello! Ахахаха. Did I scare you, man? I'm sorry, I couldn't resist. What the fuck, bro? You almost killed me. Sorry, man. The bathroom key was in my pocket. I decided to come here and give it to you. But it's Halloween. I needed to play a trick on you. You could have just handed me the key, right? Sorry, no, I need to go. Ты, блин, охренел. Ты зачем так делаешь? Тварь. О, Господи. И сейчас уже будет не он, а этот маньяк. If an order arrives, receive it and leave it in the pantry. Что такое pantry? У меня же там отец должен приехать же еще, да? Он мне там же писал, что он типа ко мне приедет.
А, кладовая. Базиба, базиба. У меня есть проблема, как перестать любить человека. Какого человека перестать любить? Меня кто-то приглашает в друзья в Стиме. Надо посмотреть потом. Что это? Убить его? Норм вариант. Кого? Что? Зачем? Кого убивать? А, это наш отец. Я вот как раз про него и говорила. I'm proud of you, my son. Are you enjoying your job? Hi, Dad. Thanks. For now, everything is fine. It's a job. It's a good job. Are you winning, son? Да-да-да. Только хотела сказать. I'm happy your mother asked me to buy some beers and cookies. You know that one Halloween night she likes to party. Don't let mom get drunk, Dad. Last year she got drunk on 2 cans of beer. Relax, son. I'll take care of her. Do you know anything about the legend of the Midnight Maniac? Oh, no, son. I actually don't like talking about it. He was a good guy. They say he's still alive, despite his burns. I'm not afraid, but I'm here alone and it's a little creepy. My son disappeared. No one ever saw him again. Don't worry, I'll come and get you tomorrow morning. Okay, Dad, thank you and take care. Bye and happy Halloween, son. Блин, останься со мной. Блин, папа, блин, мне страшно. Сейчас придут всякие. Будут меня пугать. Тут, наверное, еще несколько концовок будет. Будем все смотреть. Как этот пуп-киллер, наверное, какой-нибудь. Любовь — это зло, от него нужно избавляться. Не, а то еще нахерачусь и буду доебываться, как пьяный до радио. Ну, батя, ну куда ты свалил? Ну? А я о чем говорю? Кто тут проснулся? Ой, малыш проснулся, что ли? Да, малыш проснулся. Кто тут проснулся? А малыш проснулся. Мой личный сорт героина. За хлебом и сигаретами. Все верно. Так, а кладовка где была? Я чуть не видела кладовку. Interesting. Interesting. Завтра, короче, наверное, будем в эти играть машинки. А послезавтра в Резидент 2. На выходных... А, в пятницу у нас будет сбор
Завтра что, среда, да, получается? Да, среда, в четверг, да, вот в пятницу у нас сбор. В субботу, скорее всего, будем смотреть фильмы дальше, продолжать якутские. Какой сбор? В Дискорде собираемся. Тусить! Бухать, тусить! The bathroom isn't dirty. I don't need to clean it. Типа, оно не грязное, да, его не надо мыть. Кто там? You will die today! Stop this joke! If you continue, I'm going to kill the police! Так позвони полиста. Девичья сплетничья вечеринка. Да, да, все верно. У меня в пятницу планируется хант. Возможно, нужен третий. Во сколько они, на что не намекаю. Ой, нет, Сева. Ты никуда не пойдешь. Ты будешь... Ой, блядь. Ты будешь с нами. Не надо вот этого. Вот эти ваши ханты, это там. Другие пусть играют. Я тебя уже забронировала. Ты готова предать сплетни? Во столько же, как в прошлую пятницу. Карп раньше 20 все равно не может. Ну, только если ночью, да, после вот наших посиделок, только тогда я разрешаю. А так, во время этих нет. Я не пущу Севу. Вот эти ваши ханты эти. А вдруг до утра будем сидеть, кто знает. Good evening, can I help you with something? Кто подписку подарил, кто этот человек? Это вроде Стасик подарил тебе подписку. Good evening, please I need to use the bathroom. Sorry, the bathroom is for customers only. I always come here, man. Don't worry, I'm not going to take a shit. Okay, but please be quick, bro, and don't cheat. The flash is ruined. Bro, look at my face and see if it feel like shitting. Чего, блядь? Бля, это музыка еще, ёбаный в рот. Окей, бро, you can go. Блядь, сука! Пошел срать по-любому. Ну, конечно. My God, it feels like I'm in a poop killer movie. О, кстати, вот поп киллер. Coming soon. Еще вот этот чел. Жесть, он там булькает. Что тваря какая. Son of a bitch. Fuck it out the wall, the bathroom. И что делать? И что делать?
Как будто бы надо было взять ведро, да? Или что, или нет? Нет. А что делать тогда? Ой. Но если будем до утра, то значит никакого ханта. Лена, ревнуешь Севу? К чему? К кому? Что происходит? Почему? К ханту, что ли? Мама не пускает, действуем по обстоятельствам. А это от Карпа зависит. Уже надо будет его спросить так-то в среду утром или в субботу утром. Норм тоже. Что за карп? Что у вас там за карпы какие-то? Что у вас там какие-то свои уже эти появились? И к ханту, и что девичья встреча состоялась. Не поняла, почему я должна ревновать? Типа, это то, что она уходит с другими играть, а не со мной. Или что? Да, девичья встреча закон. Еще за неделю до всего этот запланировали. Сплетничать будем жестко. Бля, вот это опять начинается, типа, в поисках этого скрипта. It looks like it's going to rain. I'm going to die of... Может, дверь закрыть, а? Что-то мне это не нравится. Дверь закроем. И вот здесь закроем. И сейчас свет погасится, да? А, нет. Дождик за окном. Damn, it's raining really hard. I hope the power doesn't go out. Go out. Shit, why did I say this? I'm going to get the flashlight. Дождик за окном, как. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. А чё надо? Типа пойти включить, что ли? Ага, под дождем, да? Чтобы этот током шандарахнуло. Поскорее бы 15 число. Да, не говори. Аванс. Я лучше вот здесь где-нибудь встану, можно. It must be horrible being in the dark.
Are you watching me? You sick man. I'm in there with you. What the fuck do you want from me? Аж мурашки по коже пробежали. Не понимаю, что делать надо. Типа маньяк этот за нами следит. You will die like your dad. Shit. Where's my dad? I'll kill him. Что какой-то крик был. О, сохранение пошло. Нет. Dad? Shit. А куда нам сейчас спрятаться? В этот? В туалет? Ну-ка. Так вот сделаем тогда. А куда? На улицу, что ли? Давайте вот так открою. Реально на улицу. I ran to the other side of the street, turned off the flashlight and hid in a bush. I stayed there for more than a minute, afraid that he won't see me.
Where did he go? Oh, I need to get out of here and ask for help. My dead mate still be alive. Понимаешь, что? Да, я понимаю немножко. Вот когда я вот так читаю, я еще как-то понимаю. А когда я стараюсь, типа, думать, переводить, мне это тяжело как-то дается. А, меня не пускают. Сохранение пошло. Мне кто-то как будто в ухо сказал «Алло». He woke up. I thought he was already dead. This won't run. I waited many years for this. I dedicate my life to revenge. Brad, the most son of a bitch, he encouraged his friends to commit bullying. I intended to keep him alive, but I could resist. Scott, damn Scott. All the girls wanted to be with him. He tormented the students' lives. I took pleasure. I am crushing his head with my own hands. It felt so good. And finally, Frank, your father, he was nice at first, but he was tricked by his pig friends into now you are part of my revenge. This monster you call father needs to die. Come on, take the gun and kill this pig. А я могу не брать? Тыквоголовый Джек пришел. Мне премьера якутских шедевров понравилась. Когда будет продолжение? Ну вот в субботу. Я планирую в субботу продолжить смотреть якутские фильмы. Мы посмотрели в прошлый раз 2 же только, да? Мы посмотрели Карину и Айту. У нас осталось еще Диадорова, Ичи и агент Мам. И вроде еще что-то было. Надо будет посмотреть свою эту афишу. Ну не афишу, а анонс посмотреть. Ну что-то не дает мне больше никакого выбора. Я думала, может время пройдет и это. Сейчас, наверное, вот сейчас, наверное, у меня будет выбор, кого убить. He doesn't deserve to live. Do it. А я сейчас тебя убью. Hurry up. Shoot that son of a bitch. Мне не дали выбор. Ну ладно. Но я бы тоже так же бы сделала.
How were you able to do this, Dad? My son, I was young, I didn't think straight. I was afraid of going against my friends. I admired you. You were always a hero to me. But now that's over. Forgive me, my son. Now we can go home and forget all this. I'm sorry, Dad, but you need to pay for that you did. А, он сейчас своего отца тоже убьет, да? Son, what are you doing? Вот и все. Малыш, да, малыш. О, боже. Блять. Это такой дымок, нифига. Пуки-каки, пуки-каки, каки, пуки-каки. Ненавижу, когда надеваешь линзу, непонятно, что-то туда попадает. Да, есть такое. Я уже так давно не носила линзы цветные. У меня там есть какие-то, но они, наверное, уже все, уже с ума сошли. Срок годности, наверное, у них там истек. Вообще уже на глаза точно надевать не надо. Так, что у нас осталось? Trash Night и We Are Not Alone Contact. Ой, господи. Так, ну, наверное, давайте продолжим это уже в следующий раз, потому что у нас уже, оказывается, у меня, точнее, уже 12 часов ночи. Мы прям с вами так, прям четко закончили вовремя. Вот. Поэтому, ребята, всем спасибо за сегодняшний день. Вот. Следующие две вот эти игры мы продолжим в следующий раз. Как раз вот 2 игры осталось. Они уже лупа, наверное. Наверное, да. Что, все? Ну да. Потому что уже спать надо. Мне завтра на работу. Если бы не надо было, я бы дальше бы еще продолжила. Ой, конечно же. Мои хорошие, всем спасибо. Спасибо за то, что вы меня всегда выслушиваете, поддерживаете. Спасибо вам за все. И за то, что поддерживаете еще в том плане, то, что подписку покупаете. Хоть это, конечно, ну, невозможно вывести эти деньги, но это все равно продвигает на Твиче. Вот. Спасибо вам за это. Ну и за донаты, естественно, тоже спасибо вам большое за то, что хоть как-то немножко поддерживаете меня копеечкой. Это придает какой-то стимул, мотивацию, вот, чтобы продолжать дальше. А завтра мы с вами будем играть в машинки, в Need for Speed дальше продолжать. Послезавтра, наверное, Resident. Я так хочу Resident, если честно. Если честно. Вот. В пятницу у нас будут посиделки с девочками, поэтому стрима не будет, скорее всего. В субботу мы будем смотреть фильмы. Вот. Такое вот ближайшее расписание. Так что не пропускайте. По возможности приходите. Все, всем спасибо. Давайте, всем спокойной ночи. До свидания.